Вайоминг. Ноябрь месяц. Уже смотрю, 10-й трак перекинутий. Майло 15, проїхав 20. От ще свіжий, видать. Ще горять огні. Вот. В ту сторону. Тут один. И слева 3 штуки. Слева 3 штуки. О. Раз. Два. И он третий. Уже 13-й трак. Да, такое еще не видел. Дорога чистая. Мощный ветер. И перекидает 13 траков. Вот это да. Я же говорил, никто не верит, что тракисты как танкисты. Погода хорошая, значит нормально. Плохая, едут. Ну там написано было, что 110 майлов протяженности будет. Кто хочет объезжает, пускай типа. Но все напрямую едут. Не хотят. Поэтому ветерок их качая, перекидає мгновенно на фривеї. И какой-то период, участок, едешь, раз, смотрю, один трачок маленький їхав, його будку качає, подимає, на бок прямо ж. Все одно їде. Потихоньку на обочині став, їде. От хто вооружений, їде нормально. Ну там, де великий вітер потихеньку треба, потихоньку, щоб не було сопротивлення. А потім проїжджаєш чуть лучше. И какой-то... Поэтому тут ночью вообще нечего ловить, ездить. Ночью гололедик маленький, а днем вот такие чудеса творят. Ну так, життя. Ну, я доїду до 310, у меня осталось проїхати 100 майлов. Я не знаю, если сможет проскочить, бо в 5 вечера обещать ще больше ветер. Еще більше. Так что надо проскочить до 5. Сейчас 3 часа. Я думаю, за 2 часа я успею проскочить. Так что вот это Вайоминг. То снегом задувает, то ветер траки перекидает. Поэтому разный трип, разный рейс по-разному. Где дождь, где снег, где ветер кидает. Ну, мы едем с Богом, думаю, что будет все хорошо. Потому что иногда, конечно, напряжение большом. Но что делать? Потихоньку так движемся. І думаю, що буде все добре. Так що пожелайте доброго пути без перевороту. Всього хорошого всім.